уважаемые участники торжественного педагогического совета, посвященного выпуску учащихся учебно-воспитательного комплекса номер один 2009-2010 учебного года. Для начала работы педагогического совета в президиум педсовета приглашаются заместитель директора по учебно-воспитательной работе Поломская Лариса Владимировна. Заместитель директора по учебно-воспитательной работе Людмила Александровна Луханье. Заместитель директора по учебно-воспитательной работе Виктория Валентиновна Кукуль. Заместитель директора по научно-методической работе Светлана Анатольевна Гармуш. Заместитель директора по учебно восприятие работе Галара Васильевна Скрыльникова. Классные руководители 11 классов. Классные руководитель общественно-гуманитарного 11-го Г. Алла Викторовна Федерация преподаватели начальной школы учителя наших детей Лариса Алексеевна Крайванова Валентина Ивановна Лященко Ирина Ивановна Царевич Ирина Александровна Дроба Виктория Валерьевна Алтунина Виктория Алексеевна Привалова, Наталья Юрьевна Фичишина, преподаватели предметники, преподаватель физики Елена Михайловна Широкова. На особом посту преподаватель физики Дмитрий Венч Ефименко. Преподаватель информатики Майя Давыдовна Коровина. Преподаватель информатики Елена... Преподаватель математики Оксана Владимировна Тречакова. Преподаватель математики Татьяна Анатольевна Демина. Преподаватель математики Подольская Анна Николаевна. Преподаватель математики Наталья Ильичка. Наталья Владимировна Ильичева. Преподаватель естественных наук Оксана Николаевна Загубнная. Преподаватель биологии Зоя Викторовна Ситникова. Преподаватель русской словесности Лариса Владимировна Дьяченко. Преподаватель русской словесности Елена Петровна Пикальская. Преподаватель украинского языка и литературы Светлана Анатольевна Безгодькова преподаватель украинского языка и литературы Дарья Николаевна Дмитриева. Преподаватель физической культуры Мария Петровна Свиноренко. Преподаватель физической культуры Татьяна Валентиновна Федан. Преподаватель английского языка Ольга Васильевна Ковальчук преподаватель английского языка Александра Александровна Севастьянова, преподаватель черчения Светлана Григорьевна Зимыкина. Это еще не весь педагогический совет. Это пенсовет, который учил выпуск 2010 года. Есть в жизни учащихся и родителей такой вот событие особое в жизни. Да, пьё, наша, сладкого, Спасибо большое. <звучит> Есть в жизни школы такое особое мероприятие. В жизни у всех детей один раз торжественный педсовет, который посвящен тому, что дети получат главный трудовой документ. Торжественный педагогический совет, посвященный выпуску 2009-2010 учебного года, объявляется открытым. для зачтения приказа предоставляются заместителю директора по учебно-воспитательной